Нам больно и мы негодуем о том, когда пророссийско настроенные террористы взрывают наши самолеты, убивают мирных граждан Донецкие и луганске из орудий, поставляемых в Украину с территории России. Мы, одесситы, понимаем, что остановить войну в силах только его президент, а разорвать дипломатические отношения может только наш президент. И мы поэтому обращаемся на имя... Валерия Геннадьевича, да, правильно я назвала? Да. С просьбой и с требованием, то есть просьба и требование, да? О том, что мы вообще требуем. Это, конечно, возможно и нереально, и неправильно. Но нам было бы приятно, если бы они сняли флаг, потому что этот флаг знак оккупанта. И пускай повлияет на своего президента о том, что нужно останавливать эту кровосудительную войну. Никому не нужно. Ну, кроме них, конечно, заинтересован Стерлинг. Да, это путь. Жители города Одессы. Сколько подписей вы собрали? Сейчас покажу. Мы только начали. Подождите. Пока 36. Мы сразу подорвались сюда уже. стесняемся. Поэтому... Нет,

А вот-вот а вот, вот, представители выстрелы. стоят. Меня зовут Резвушкин Евгений. Вот. Я в данном случае представляю общественность города Одессы. Мы бы хотели обратить ваше внимание на действия вашего президента, чтобы вы как-то со своей стороны повлияли на его позицию по отношению к Украине. Вот. И все-таки максимально приложили, максимум своих усилий, чтобы не допустить кровопролития дальнейшего в Украине. А вы представьтесь, пожалуйста. Консул Российской Федерации. Громче, если можно. Консул Российской Федерации, Геданки ну, Юрий Юрьевич. Ну, тогда, а, мы бы хотели видеть генерального Вы бы хотели с ним переговорить, да? Да, мы бы хотели с ним переговорить. Да? Хорошо. Да. Если у вас, я так понимаю, вы вдвоем можете... Да. Да? Да. да. Ну, на словах это передать. Да, да, да. И... Мы готовы вас принять. Ну и дверь. Первый Все. раз нам дали возможность туда попасть.

Изгидранный! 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 Ну, Давай это дело обойдем. Ребята, кто может с ним поехать? Не забрали, не вот такие с флагами? И ты еще в милиции служишь? Вот такие с флагами. Первая, второе, по два вокруг.

На яких підставах використовували спецзасоб? Це охоронні структури, які. За нашим проханням допомагають нам охороняти громадський порядок. А ви мені скажіть? Хто ці люди в масках, які були з цієї сторони? Це люди, які ми людям. Це люди. Ми ми в стороні. В стороні. Я поясню. Можна я не вам так. задав питання. Я задав питання пану Юсу. були представники різних громадських організацій. Але основна маса людей — це пересічні одесити. А ми домовились я з вами, що ніхто ви... не одягає маски. Так дуже добре, що ви зараз згадали про домовленість. Вони стосуються, вони стосуються так само. Людей, які стояли за цим кордоном, вони не представлялись, вони грубили одесіду. Я вам кажу, що це люди, охоронна структура, яка допомагає охороняти а порядок. Я вам кажу, Якщо є Оханова Фонтамаса, пишіть заяви, ми розберемо в Одесі 9 тисяч міліціонерів я і декілька структур, які нам допомагають. Я не можу всіх пам'ятати. Знаєте, що це називається? ви, ви просто тусь. <говори> <говори> ви не можете. Було, було. Ні, стоп! Значить, я молодий чоловіче, скільки вам років? Мені 18 років і знаєте, То що. Тому, будь ласка, що я в ведіть себе ви коректно. Ви? Я вас не ображаю. Ви мене ображаєте. Я вас не ображаю. Ви ображує. мене ображує. <говори>